Всем привет! Решила сделать вот фальш-камин из коробочек Oriflame Avon. Тут разные размерчики. Вот так я их между собой примерно склеила. Ну, посмотрим, пока думаю, что делать дальше. Ну, как бы постараюсь все показать. Так, вот на данном этапе я обклеила свои коробочки офисной бумагой со всех сторон. Вот что у меня получилось. Теперь дальше буду. Так, коробки я между собой склеила горячим клеем. Все прочненько, быстро, не надо ждать, чтобы высохло. Все быстро делается. Потом покажу, что дальше. И скажу, какие у меня размеры получились. Ну вот, что у меня получилось. Быстрый камин. Вот я его обклеила. Купила я рулон обоев на бумажной основе. Вот такие. Они как получились объемные. Такой текстуры кирпичика. Так где-то переливается. На видео, конечно, не видно. Сейчас поближе, может. Вот текстура вот такая. Так я его украсила. Может, потом, конечно, что-то добавлю. Быстрый и дешевый. Вот клеила обои. Также я наклей ПВА. Он у меня остался, когда я обклеивала бумагой. Очень хорошо все взялось. И быстро. То есть у кого нет времени красить, вырезать кирпичики, вот самый легкий, быстрый способ. Мне нравится. Так что, если кто ограниченный во времени, так вообще. И обои прям очень классные. Так, ну, а теперь я буду заниматься елочкой, потому что моя бедная елочка падала несколько раз. Вернее, ее ронял мой котик. Вот такой. Дымок. Вот этот шалунишка. Надо ее заново наряжать, вешать игрушечки. Так, ну все. Всех с наступающим. Всем пока.